Ребят, вы можете смотреть вот так, если оставите дверь в раздевалку открытую. Ну это же логично, вы когда переодеваетесь, вы всегда открываете дверь и не закрываете. То вы можете смотреть в зеркало и смотреть одновременно на себя и на море, как я сейчас. Алло. Сейчас я не понял. What is this? Алло. Гараж.